когда с мольбой и стоном злобы сбивает море пену вод. Оно как будто встает из недр пременной утробы, рожает давно носимый плод. Спухает тяжкая пучина и опускается без сил. Но вдруг сменяется картина. Недвижно море, как равнина, и блещет искрами светил. Тогда, стихая на постели, оно улыбки шлет ветрам. Настям играет на свирели, и шлюпки, словно колыбели, скользят безвредно по волнам. И шепчет путнику громада: прости, что гибель я даю. Сама терзаться я не рада, чужда мне отдыха отрада, я горе вечное таю. И снова, вздувшись и страдая, клокочет море в глубине. Так на земле душа иная, в порывах бури изнемогая, хоронит скорбь наедине.